Путешественники приехали в Киев, совместив решение вопросов по получению украинского гражданства и знакомство с наиболее древней частью столицы, сохранившейся с XI века. Завершив все дела, ранним утром мы отправились в аэропорт Жуляны, который расположен в черте Киева на том же правом берегу Днепра, где мы жили. Так что поездка на такси в 4 часа утра оказалась совсем не накладной. Первый пассажирский самолет приземлился на летном поле возле села Жуляны в мае 1944 года, прилетев из Харькова, который тогда и еще 10 лет был столицей Украинской ССР. Впоследствии долгое время аэропорт обслуживал местные и региональные рейсы, а после реконструкции взлетной полосы в 2009-м начал принимать и большие самолеты. Через 2 года после этого в Жулянах стал базироваться один из крупных европейских лоукостеров, позволяющих совсем недорого путешествовать по разным странам. Мы летели на Кипр, в город Ларнака. Впервые после начала пандемии коронавируса мы открывали новую для себя страну. Ковид продолжал давать о себе знать и в аэропорту. Перед проходом на паспортный контроль каждый пассажир был обязан сдать ПЦР-тест, заплатив за него 15 евро, примерно как за билет на самолет. Эти требования уже отменяли в мае, но с 6 декабря из-за распространения нового штамма омикрон тест по прилету вновь стал обязательным даже для тех, кто, как мы, имел уже по 3 вакцинации от этого вируса. Мы сразу ощутили, что оказались на юге, в средиземноморском субтропическом климате. Стояла сухая погода, грело солнце. Средняя температура декабря здесь 17-18 градусов днем и 8-10 ночью. Остров Кипр расположен в восточной части Средиземного моря, занимая на нем 3-е место как по численности населения, так и по площади, достигая в длину 240 километров, а в ширину 100. Как минимум 10 тысячелетий он обитаем, и за это время здесь успели оставить следы многие цивилизации. Недалеко от аэропорта, на берегу соленого озера, расположена мечеть Хала Султан Текке, считающаяся 4-й по значимости святыней у мусульман. К ней мы и направились, проходя вдоль зеленой кипрской растительности, представленной не совсем привычными для нас высокими пальмами и внушительного размера кактусами. 143 вида или более 8% произрастающих на острове растений являются эндемиками, и если встречаются где-то еще в мире, то скорее всего в ботанических садах. Завоевание Кипра было первой успешной морской операцией по расширению территорий арабского халифата в VII-VIII веках. В те времена знатные женщины часто сопровождали своих мужей или братьев в военных походах. Так, в 649 году, уже будучи в пожилом возрасте, на острове оказалась родственница пророка Мухаммеда Харам, которая при поездке верхом упала и разбилась насмерть. Похоронили ее прямо на месте гибели. Спустя века, уже после захвата Кипра турками, над гробницей был построен мавзолей, а впоследствии и мечеть. Вплоть до Первой мировой войны проходившие мимо турецкие корабли в знак уважения приспускали флаги. Сама мечеть восьмиугольная, сравнительно небольшая, всего с одним минаретом. После событий 1974 года и последующего разделения Кипра мечеть действует всего несколько раз в год по главным праздникам. Но посетить ее, обязательно разувшись перед входом в соответствии с традициями, могут все желающие, чтобы поближе познакомиться с одной из мировых цивилизаций, оказавшей существенное влияние на жизнь острова. Вокруг мечети разбит большой сад, фрукты в котором зреют даже зимой. Мы отправились дальше, в сторону города Ларнака. До 1960 года Кипр официально входил в состав Британской империи как колония, поэтому дорожное движение здесь левостороннее.
Каждую зиму сюда, на соленые озера, из Турции, Италии и Казахстана прилетают розовые фламинго, предпочитающие в холодное время года здешний мягкий климат. Погружая головы под воду, они выискивают на дне ракообразных и моллюсков, которых съедают до килограмма в день. Ларнака – третий по размеру город Кипра, второй по этому показателю на побережье и, пожалуй, первый по количеству побывавших в нем хотя бы на несколько часов туристов, так как основная часть гостей попадает на остров через местный аэропорт. Здесь есть практически все необходимое для отдыха в различных ценовых категориях, хотя нам для приятного завтрака потребовался только берег моря. Универсальность и непритязательность – одни из основных свойств сверхнизкобюджетного путешествия, которым стала эта поездка после того, как в последние 2 недели страны, куда уже были куплены билеты и где оплачено жилье, ужесточили правила въезда из-за ковида или же вовсе снова закрылись. Поселение на территории современной Ларнаки существует уже более 3000 лет. Располагавшийся здесь Китион долгое время был достаточно независимым городом-государством, сначала греческим, затем финикийским. Впоследствии он входил во владение Ассирии, Египта, Персии, Македонской, а затем Римской империй, арабов, генуэзцев, венецианцев. Во времена последних был построен частично сохранившийся замок, предназначавшийся для охраны гавани. В период османского владычества, которое началось во второй половине XVI века, турки практически полностью перестроили крепость, к тому времени сильно разрушившуюся. Впоследствии, во время господства британцев, замок использовался в качестве полицейского участка и тюрьмы. Во времена Османской империи Ларнака активно развивалась как портовый город, одновременно став торговым и дипломатическим центром Кипра. Пришедшие на смену туркам англичане стали развивать порты Фомагусты и Лимассола. Ларнака же все больше становилась провинцией. Христианство начало распространяться на Кипре практически сразу после его появления. По церковному преданию, Лазарь, которого после смерти от болезни воскресил Иисус, в результате гонений на Иерусалимскую церковь был посажен на лодку без весел, приплывшую в итоге к берегам Кипра. На острове он стал проповедовать христианство, и вскоре его рукоположили в епископы апостолы Варнава и Павел. В конце IX века была обнаружена гробница Лазаря, и на этом месте началось строительство огромной и сложной по тем временам церкви. Из-за регулярной смены владельцев острова менялись и направления деятельности храма. Он принадлежал и римско-католической церкви, и выполнял функции мечети, лишившись колокольни и 3 куполов. Впоследствии турки вернули храм православным, а католики вплоть до конца XVIII века имели право несколько раз в год проводить там свои службы. Получив общее представление о центре Ларнаки, мы отправились дальше, планируя увидеть еще одну городскую достопримечательность – акведук. Как только мы вышли из района с плотной застройкой, на придомовых участках стало появляться все больше зелени, включая цитрусовые деревья, на которых зрели лимоны и апельсины. Впереди показалась арочная конструкция, похожая на те, которые можно увидеть в местах, где существовали развитые античные цивилизации. Но в отличие от них, этот 15-километровый водопровод, позволяющий доставить в город воду из реки Тремитос, был построен лишь в 1746 году, а использовался аж до 1939, когда на смену каменному сооружению пришли современные трубы. А до середины XVIII века местным жителям приходилось ходить за водой по несколько километров до источников. Продолжал удивлять тот факт, что падающие с деревьев апельсины просто так валялись на дорогах. И, пользуясь тем, что в ничей сад и ни на чье дерево лезть не требовалось, мы решили этим воспользоваться. И почти сразу поняли, почему этот урожай никого не интересует. Как выяснилось, на Кипре много померанцевых деревьев, плоды которых еще называют кислый или горький апельсин, что полностью описывает вкус этих цитрусовых. Световой день постепенно шел к завершению. Конечно, в зимнее время года, чем южнее, тем больше продолжительность светлого времени суток, но она все равно ограничена.
Ночевать мы планировали уже в Никосии, столице Республики Кипр, добраться до которой хотели автостопом. Когда мы дошли до дороги, меня смутил зеленый цвет указателя, обычно обозначающий, что это скоростная трасса. Тем не менее, я поднял в привычном жесте непривычную для этого левую руку. И всего через 10 минут состоялся мой первый автостоп и в этой стране, и вообще в регионе с левосторонним движением. Водитель, правда, ехал недалеко и сворачивал в Ларнаку как раз на развязке, с которой начинается нужная нам дорога в Никосию. И не успел я выбрать следующую позицию для автостопа, как подъехавшие сотрудники полиции вежливо, но очень настойчиво попросили покинуть территорию скоростной трассы, объяснив, что мы можем пойти на старую дорогу и попытаться поймать машину там. Я весьма скептически оценил наши шансы на успех. Все-таки, когда скоростная трасса не платная, вряд ли кто-то поедет в соседний крупный город по ее медленному дублеру. Но выбора у нас не было. За полчаса так никто и не остановился, и мы вернулись в город в поисках места, где можно было подключиться к Wi-Fi, чтобы разобраться с расписанием автобусов. Сайт с информацией о кипрском общественном транспорте был сделан очень хорошо, содержал всю необходимую информацию о маршрутах и остановках, со схемами, картами и онлайн-сервисами. Так что мы без труда нашли место, откуда через час должен был отправиться автобус, идущий в нужную нам сторону. Он подошел строго по расписанию и на большой скорости по качественной трассе повез нас вглубь острова. Пассажиров ехало немного, салон был заполнен где-то на треть. Хотя мне доводилось 2 дня провести в Англии, казалось непривычным ехать на крайне левом сидении, которое в странах с обычным правосторонним движением занимает водитель. В 19:20 мы приехали на автостанцию кипрской столицы. Этот длинный день, который начинался в 3:30 утра в городе, расположенном севернее на 1700 километров, подходил к завершению. Осталось по навигатору дойти до нашего хостела, набрать правильный код на замке, чтобы достать ключ, и, наконец, можно было занимать лежачее место и отсыпаться. В следующем выпуске путешественники побывают в обоих частях Никосии, кипрской столицы, разделенной буферной зоной ООН.